Ну и еще немножко хочу вам рассказать э, про электрофон «Волга». Ну, правильно этот аппарат называется электрограммофон, граммофон «Волга». Почему граммофон? Потому что изначально только пластинки на нем можно было слушать. Ну, «Волга» назван, наверное, в честь речки «Волга». Я так думаю. Выпускали этот электрофон в далеком 1957 году. От с 1957 года выпускали электрофон. Первые выпуски были вот это основание, где тут желтое, был малахитового цвета, потом чуть позже был коричневого цвета. И уже с 1961 года. Начали, начали делать в таком желтом цвете очень неплохой так весело смотрится выпускал этот электрофон саратовский радиозавод номер 205 но раньше ж в Советском Союзе все заводы были или номер какой-то 205 или абонентский ящик наверное скорее всего это был военный завод где был цех ширпотреба, и они клепали вот такие электрофончики, граммофончики. Завод носил имя Никол... Никиты Сергеевича Хрущева, то есть завод 205 Саратовского солнархоза имени Н.С. Хрущева. А назывался завод «Знамя труда». И вот полное его наименование Электрограммофон Волга Саратовского СНХ знамя труда имени Никиты Сергеевича Хрущева.